Всем привет! Меня зовут Дима, и сегодня я расскажу, как настроить выгрузку всех новых обращений через ManyChat в виде уведомлений в Telegram. Это нужно, чтобы в автоматическом режиме передавать все новые обращения из ManyChat в другие системы. Например, вы можете отправлять уведомления в Telegram при каждом обращении в ManyChat. Таким образом, вы сможете оперативно реагировать на обращения и никогда их не пропустите. А теперь давайте перейдем к настройке. Для начала необходимо создать новую связь. Далее необходимо указать систему источника данных ManyChat. На этом этапе вам необходимо указать действие «Получить данные». Теперь вам необходимо создать виртуальный аккаунт ManyChat в системе Apex Drive. При необходимости вы можете дать ему название или просто кликнуть «Сохранить». После создания аккаунта кликаем «Продолжить». На этом этапе вам необходимо скопировать URL для приема данных и перейти в настройки ManyChat. Именно на эту ссылку будут приходить все новые обращения. Вам необходимо перейти в раздел автоматизации и выбрать нужную секвенцию. После этого создаем новое действие Action. Не забудьте указать, после какого этапа будет происходить отправка данных. Теперь необходимо перейти к настройкам действия. Добавляем новое действие External Request. В этом окне вам необходимо вставить скопированную ссылку в поле Request URL. Далее переходим на вкладку Body и добавляем все доступные переменные в системе ManyChat. После этого вам необходимо сгенерировать новые данные или кликнуть по кнопке Test the Request. После успешного теста кликаем Save и возвращаемся в систему Apex Drive, чтобы продолжить настройку. Теперь вы можете настроить фильтр данных. В данном случае в этом необходимости нет, поэтому просто кликаем «Продолжить». На этом этапе вы видите сгенерированные данные. Если полей нет, попробуйте выполнить действия, описанные ранее. Если вас все устраивает, кликаем «Далее». На этом настройка источника данных ManyChat успешно завершена. Теперь необходимо перейти к настройке приема данных. В качестве системы приема данных выбираем Telegram. Далее необходимо указать действие «Отправить сообщение». Теперь необходимо создать виртуальный аккаунт Telegram в системе Apex Drive. При необходимости вы можете указать его название или просто кликнуть «Сохранить». Теперь необходимо скопировать имя бота, найти его в вашем Telegram и запустить. Далее необходимо скопировать строку для подключения Telegram бота и отправить ее в виде сообщения. После сообщения об успешном подключении возвращаемся в систему Apex Drive и продолжаем настройку. Когда подключенный логин отобразился в списке «Активные аккаунты», выбираем его и кликаем «Продолжить». На этом этапе вам необходимо составить сообщение, которое будет отправляться в ваш Telegram при каждом новом обращении в ManyChat. Для того, чтобы добавить переменную ManyChat, кликните в поле и выберите ее из выпадающего списка. Обратите внимание, вы можете использовать не только переменные из выпадающего списка, но и прописывать значения вручную. Для того, чтобы выполнить переход на следующую строку, используйте Enter. После того, как вы добавили в сообщение все необходимые переменные, кликаем «Продолжить». На этом этапе вы видите пример данных, которые будут отправляться в ваш Telegram при каждом новом обращении из ManyChat. Если вас что-то не устраивает, кликните «Редактировать» и вернитесь на шаг назад.
Для того, чтобы проверить корректность настройки, кликните «Отправить тестовые данные в Telegram». Если вас все устраивает, возвращаемся в систему Apex Drive и продолжаем настройку. На этом настройка приема данных Telegram успешно завершена. Теперь необходимо включить автообновление и выбрать интервал срабатывания связи, например, 1 раз в 5 минут. На этом все. Желаю вам успешных настроек интеграции и удачи!